прикладывать свой натурпродукт к больным местам в гомеопатических целях, у Юлии Волковой трагедия. Говорят, у артистки опять обнаружили проблемы со связками. У Юли Волковой опять возникли проблемы со связками. После того, как Юлия Волкова дала несколько клубных концертов за пределами исторической родины, фанаты поп-артистки заметили страшное. Юля не побрила ноги. Но и это не самое страшное. По слухам, девушка теряет голос. Я еще помню, когда был тату в Поднебесной, ты жаловалась, что были проблемы со связками. И какая сейчас пошла такая волна обсуждения, что у тебя снова появились эти проблемы? На самом деле, у меня нет никаких сейчас проблем. У меня просто такой стал голос, и после детей... Как после детей? В смысле, ты на детей так орала, что ли? Типа, Вика, кому я говорила, не разбрасывай бижутерию по квартире? Самира 3 дня после ваших игр ювелиркой пучила? Вообще, как-то, да, у меня в юности я себя один раз сорвала сильно голос, и, собственно, моя сипаца, она-то осталась. Не копай так глубоко, Юля, а то сейчас до мезозоида копаешь. Твои фанаты про недавние концерты говорят. Мол, ты там где-то вот недавно выступила, и, говорят, неудачно, и все расстроились. Но я думаю, что поклонники это судят по концертам. Просто было несколько концертов без ушных мониторов у меня. Я себя абсолютно не слышала вообще. Ты хоть трусы, что ли, показывай, раз си бемоль не берешь. Или Лену Катину целуй. Потому что вот раньше я это прокатывала, и лишних вопросов не задавали. И все сказали, Юля не умеет петь. Нет, я умею петь. Придите на мои концерты, когда у меня будут мониторы. Они уже скоро будут. Просто мы их заказывали в Америке, они будут только через 2 месяца готовы. Ну ты прям как компьютерная компания во время запуска новых товаров. Вы были на моем концерте, вам не понравилось? Ничего страшного, в следующем году я буду петь с мониторами. А потом у меня вообще апгрейд. Давайте раскошеливайтесь. Многие замечают, извини, пожалуйста, я ненавижу эти разговоры про внешность, но у тебя снова поменялись губы в лучшую сторону, кстати. Говорят, что ты их сдула. Вообще ничего не делала, да. Просто они, наверное, сами так проходят. Вот мы так и знали, что это не пластика, а аллергия на сольное творчество. Ты вот недавно спела с Биланом, губы это почувствовали и потихоньку пройдут. Мне кажется, вот прям так идеально. Ты как сама думаешь? Я тоже так думаю, что так идеально, да. Ну, раз уж мы узнали, что с твоей оральной зоной все в порядке, и ты по-прежнему можешь зарабатывать ей деньги, перейдем к Лере Кудрявцевой. Ее носоглотку тоже много